Тошнит и голова кружится. Посиди тут. Уже около 7 недель. Мои результаты анализов из Германии пришли. Аборт нарушил репродуктивную функцию. У нас будет ребенок. Пойми меня неправильно. Просто можно ведь сделать, чтобы ребенка не было. Можно. Чего удумала? Зачем вы меня достали из этого кресла? Хочу рожать ребенка от человека, которого ненавижу. Роди ребенка для меня. Я закрываю все твои долги. Обеспечиваю всем. Родила и отдала его вам. Угу. Да все хорошо будет.